26 февраля 2021 года. Едем на рыбалку. Дмитрий рулит. Николаевич курит. Очки моднячие где-то притарил. Так что будем пробовать. Подъезжаем. Вот такой НЛО здесь приземлилось. Так, ну вот где-то, я думаю, наверное, вот здесь надо будет припарковаться. Где-то как-то. Вот сюда, наверное, правее. Дальше проехать? Да нет, дальше мы уже, наверное, не проедем. Что-то узнаю я место. И пойдем вон туда Ну, пешочком. судя по YouTube, я уже его узнаю. Толстую. Ну вот мы на месте. Николаевич бухтит. Что-то он там не взял. Или взял много, но нести не хочет. Дима Водку забыл. там... Лодку? Водку забыл. Лодка не по сезону. А, весла тоже. Что-то вот метет, ветрище, снежок какой-то. Прям, блин, погодка такая, скажу. Уши задубели. Блинково-хаюзевая. Привез куда-то одним. Да, я сам здесь впервые. Дмитрий, наверное, пузырь потерял. Ищет там. Что, потихонечку пошкрябаем. Кончай, я уже не терплю этого. Кто там? Да там нету никого. Не снимайте меня. Короче, Ну, это... уж нужно запилить ролик в YouTube часа на полтора. Да. Что же, 47 минут, это ж вообще ни о чем. Смотреть нечего. Только начал смотреть, уже закончил. Идем только минут 10-15. Вот Не сейчас... свести, уже 40 минут идем, прошли 4 километра. И еще эти между двух сопок. Еще километров 7. Ну, на так надо идти, а не сидеть и... Ну Да кто включай, сидит? Мы-то ждем тебя. включай повышенную и пошли. Ну вот уже подходим. Сопочка здесь у нас слева. Справа речка за лесом. Думаю, что уже скоро должны подойти к месту. Пути уже где-то 40-45 минут. Так что уже где-то на подходе. И на месте Дима побежал в тот лес. Верховодка пьет, вот. Я почему Палочку наступил, говорю, провалился. вырубил. Мы шли, и это самое видно. Вон. Как я провалился туда, я не знаю. Куда? А вот, Да? верховодка. Сверху водка? Да. О! Набирайте, есть Тара? Сверху водка идет. Да. Так что Я не знаю, опасно к краю подходить. Вот она. Да нифига, лед будем пробовать. Не пойдем на край, нифига. Такие здесь красоты. Будем закидывать свои снасти в луночки и пробовать поймать рыбку. Вот рыбачок идет. Труженик. Там посидели на ямочке, что-то раз дюбнуло на мушку. И тишина. Все, попробуем здесь. Такие здесь красоты. Ладно, будем пробовать. Вот Дмитрий зацепил потихоньку. Потихонечку, давай. Молодца! Поломал нас. Да ты чё? Держи краба. А там красавчик, счастливчик. Чином, да? Починюшка, смотри как классический загуб. Классический, сюда посвети. Нифига Все себе. поломал мне козел. Смотри как. Вот у меня, видать, вот так же. Он Не, ну он хорошо прицепился, что? щипанул. Смотри, хорошо. Опс. Это хорошо, ты считаешь? Это ты его сломал. Крючок сломал. Нифига себе. Шучу, держи. Да, у меня еще есть. Ну вообще. Все, сейчас я буду делать удочку. Красота. Смотри. А? Ёп. Так а что, грамм 600 есть? Николаич! Там рыбы нет. Она вся здесь. Иди к нам. Фух, надо покурить. Так, короче, я сломал, походу, ее. Ну как? Ощущение? Согрелся? Лучше, чем ничего не ловится. Молодец. Так, сейчас что-то будем думать. Вот, Дима еще одного зацепил. Давай, потихонечку, потихонечку.
Оба! А, Смотри, видишь, она опять? красава. Хороший. Опять же, блин, сука, еле-еле. Не матерись. Сука, разве матерная? Это он, козел. Больше, чем первый, блин. Ну да, побольше. Видишь, она красавица? Ага. И вот она и плохо тянешь из-за этого. Ну, Что-то надо с крюком думать. вот. Рыбалим. Николай Харюсков выманивает. Вот у нас уже 3 харики есть. Я, наверное, пойду к Диме пробовать ленопасов ловить. Вот. Уже время 11 примерно. Вот такой синячочек поймался. Опа, еще живой. Ну-ка, попозируй. Камеру. Ленопасяндры. Дима насторожился. Что-то ему клюнуло там. Обсосала. Залетно уже зацепилась. Николаич, клюет. Ты скажи людям, глубина льда какая тут хорошая. О, глубина льда здесь 5 сантиметров до воды. Не хватает таких нет. Внутри Дмитрий тянет рыбу номер 3. Давай. А, там молодец. Красавчик. Спасибо за помощь. Леха не посадил, как всегда, на самое лучшее место. Ну, я ж на плохое тебя не буду. Больше не поеду никуда. Ну и что? Почти что стандартно. Всё. Уже есть каждому Конечно. по одному на сковородочку. Николаич там что-то трется. Николаич, там рыбы нет, она вся здесь. Иди к нам, еще взял одного. Иди хоть посмотри на рыбу. Ёх-макарёк, лазишь там. Я хоть Харюсков по этого бодюнгиваю. Это остроносик, да. Да не, это полосатик идет, это не остроносик. Смотри, смотри, что он делает. Резко, аккуратно. Вот в той лунке она, вся рыба. Смотри. Ну, Просто на этот. да, Блядь, просто на вот, это. смотри, видишь, у меня блесна. Да, Пучок червей вешаю. ну Ну, такая как фигня. Алексей научил. И потихоньку. Она вот так вот клюет, еле-еле. Нет, так вот берешь, ты-ты-ты-ты-ты-ты, кверху раз, потом ты-ты, и опустил на дно. У меня не так. Николаич ищет нефть. Да ты его выкрути назад чуть-чуть. О, вот это там нефти сколько. Ого-го. Ё-моё! Так, поперезуры. Так. А мы тем временем решили перекусить. Спорт настоящий. Да. Посмотрите какой Как бы за них. ледок. Нифига себе. Вот Чё? это я нашел. О, как раз. Слушай, что на таком маленьком расстоянии такой лед может быть? Ну да, видишь. Да все, его не крути, туда-сюда, подергай его, да и все. Вверх-вниз. О. Ну, будем кусать. Вот Дмитрий поймал очередного леночка небольшого. Аккуратненько его. Я сейчас пробую, да. Да, мы его отпустим. Не повреди ему ничего. Хорошо зацепился вообще. Да? Не хочет зацепляться. Вот. Уж настоящие рыбаки, правильные. Масик. Да, мы Что, мелкую ничего, что рыбу. он там губу вверх не воткнул? Да не, ничего. Отпускаем вот это. Смотрите все, какие мы молодцы. Такая сегодня рыбалочка в торнадо. Ветрище.
ветер с порывами. С утра покрывало только что-то затихло. Вроде не холодно, вот этот ветер. Ну вот, наша рыбалка подходит к концу. Вот они, Сейчас грядут. снеговички. Вот сейчас накачу, блядь. Ну как, Николаевич, погодка? Пошел нафиг с Новым годом с такой рыбалкой. Я больше с тобой не поеду. Это вот что-то, я подозреваю, Ой, аж замерзло все что-то. третий раз с тобой и погода такая. Что-то это Поехали. не к добру. На закрытие будет почти что зимы. Ну все, А что потихонечку сегодня, выходим. 26-е? 26-е. Ну, 28 дней, да? В феврале. Все? Вот такие здесь урханы наметает. Да. Здесь дует как в трубу. Короче, я вам доложу. Здесь вот этот постоянный дует. И ехать тут ловить больше. Не согласен. Николай Базилио. Чего тебе? Как? Солнышко уже садится. Солнышко? Да, еле догреблись. Час 40 шли назад. Ага. Рыбу еле донес. 2 рюкзака. Вот это ты нахапал. Ой, килограмм 18. Ясно, сейчас чайку попьем. Самый маленький грамм И до дома. 600. Холодно было, машина вон таяла. блядь. Остальные вот такие. Вон сосульки на машине таяла. Ну вот, все, едем домой, отрыбачились, погодка восстанавливается. Поймали сегодня в общей сложности 5 линков, 6 хариусов. Дмитрий, как вам рыбалка? Нормально. Николаевич, Нету его. как рыбалка? Сколько ты поймал сегодня? 1,5 килограмма. Красавчик. Красавчик. Вот. Вот такие красоты в верховьях Халазы. Такие кедры здесь.